Вітаю, ви дивитесь зірковий коктейль. Програму про відомих та талановитих. І сьогодні у нас в гостях український шоумен дядя Жора. Я вітаю вас! Та-дам! Всім здравствуйте, добрий вечір. Дуже раді, що ви стали хвостем нашої програми. Да, мені теж приємно, з удовольствием. Всегда, вот, поділимося новою інформацією новими собиттями, і завжди з радістю приїжджаємо в Черкаси. Які вас асоціації асоціації словом Черкаси? Ну, хороший, милий город позитивних людей. Вот. Поэтому вот были сначала в своё время там с Кавеном приезжали, потом и с концертом Comedy Club приезжали, и просто на корпоративные мероприятия приезжаем, много знакомых, много друзей, поэтому всегда с удовольствием. В Черкасах очень много красивых девушек. Повернемося до ваших шкільних років. Власне, якщо я не помиляюсь, з дядією Журою вас почали називати з 7-го класу. Хто взагалі, хто взагалі вам придумав таке прізвисько і чому? Ну, это старая история уже, ну, уже не раз рассказывал, поэтому, в принципе, ну, уже в, в интернете информация есть, вот. Но э, учительница из Америки назвала меня Джорджем, а мой знакомый дружочек подхватил это и назвал э, Жора, ну, по-нашему. Вот, и так и привязалась за мной до сих пор. Так, вот мне интересно, в коле вашей родины вас как называют? По имени чи по псевдоним? Да, и так, и так, в принципе, я уже привык, это как второе такое, да, псевдоним уже превратился в второе имя, да, поэтому там у меня даже и э, дочки говорят, типа, там иногда, дядя Жора, да, <laughs> куда мы сегодня идем, <laughs> вот, то есть, ну, вот, э, привык уже, да, то есть, и Вадим, и, и Жора, и дядя Жора, а самое главное, что э, многие еще называют, придумывают новые имена, типа, о, вот это этот, вот дядя дядя Гриша, дядя Гриша, дядя Юра, дядя Петя, я уже там каким дядей только не был. Вот, поэтому э, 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 к именам разным привык, от, откликаюсь на все. Так, а у школы вы были так от такой душой компании, постельно жартовали? Ну, в школе я вообще был девочкой, э, то есть это потом уже после школы, э, спустя маленькой операции, как говорится, я уже поменял пол, вот, а вообще, да, ну, как бы очень скромный был, Э э 때때 зажатый до, до, второго класса. Ну, тоже зажатый, но скромный, вот, наверное, все-таки. Боялся привлечь себе внимание, все. А потом уже начал, наоборот, активничать, вот как-то... Да-да. Вот как 100 грамм лупил первый в школе, начал, ну, в пятом классе, вот, и вот начал активничать после этого, да. Вот. ну потом, да, потом как-то поменялось и наоборот уже пошла уже самодеятельность, в общем, творчество начало выходить из меня, в хорошем смысле этого слова, и вот начал больше цеплять внимание присутствующих, а особенно девочек, вот, потому что как раз вот пошел подростковый период, когда, эти интересные теночки стали интересны нам, пацанчикам, вот. вот, поэтому начал девчонок заманивать юмором. Да. Я читала, що власне ви у 1993 році відкрили да. піцерію. Так, да. да, На базі інституту я відкрила піцерію. ну, інститут закрився і ä, я відкрив больші. Ми не розгубились, давай до чого мені пиццерію да. Там, факультет помідор, факультет <гум> не ну, открили. В одному здані да, була спочатку кав'ярня. У нас была команда Кавентри Толстяка, вот и в честь ее вот была названа вот каверня, каверня Третустановы, вот и я взял ее немножко в оборот, чтобы, как говорится, пошел первые шаги бизнеса, вот и взяли каверни, потом ее переделали уже на пиццерию Дядя Джоре, вот поэтому, ну пиццу я готовлю до сих пор, кстати, вот привез парочку с собой, Мы можем пиццу? Не, уже все. А, уже съели, мы мы на жаль. Да. Вот Андрюша готовит прекрасные хот-доги. Единственное, что в хот-догах немножко смущает это наклейка око сбоку. А так очень очень замечательно готовит, очень прекрасный повар. Ви, відомий не лише куморист, але і як і продюсер. І, якщо не помиляюсь, у цьому році ви запустили таке бігоді шоу. Що це? Е, це було ще раніше, ну, даже не в этом году. В этом году это мы просто немножко его обновили формат. Вот, а э, два, а то и три года назад э, был э, бигуди-шоу в формате женского стендап-камеди. Вот такой формат. Было 24 четыре девочки. Вот, ну, 20 устроились, сейчас в, тур, в Турции, значит, паспорта у меня еще, вот, а спустя годик, вот, мы решили просто все-таки пере... немножко пере... в коммерческую сторону, да, потому что женским юмором не очень получилось, все-таки тяжело у нас с женским юмором, тяжело было противостоять островному мужскому, вот, поэтому часть девчонок так и остались, часть, часть Часть уже родили э, <сіх> после шоу. Вот. А, э, В это четыре четыре блондинки, девушки. Да, этом днівки? году мы полностью обновили формат, зашли с вокального формата. С вокальным форматом, поэтому Bigu шоу это сейчас вокально-юмористическое шоу. То есть сейчас мы пока начали с вокального и э, скоро уже понемногу появляется еще вокальная часть нашего. концерта нашей концепции вот поэтому пока вокально это 4 поющих блондинки такие разные роли любовь меняет пароли но только в нашей истории сплошной лабиринт какой Париж Знай, что от меня ты не убежишь Никакой Бишкек, никакой Сидней Я готов на все, только будь Мне интересно было вам все же таки, как интереснее работать тут, выступать на сцене как артист, или быть продюсером? Не, ну, это две разные. Просто я ну, понимаю, я и с одной стороны, и сейчас на данный момент действующий артист, э, там и ведущий, и артист, и э, в своем формате, наш формат это юмор. Вот. А уже продюсирование ⁇ это немножко другая сторона. Там, понимая первую, пройдя все этапы изнутри, я как бы уже там примерно понимаю, где слабые, где сильные места. И вот, вот сейчас просто хочу произвести вот другой, скажем, творческий продукт под названием вот, -вот женская группа Бигуди Шоу. Здравствуйте, ребята! Готовы? А мы готовы. Ребятушка, вы тут пока поразминайтесь, там, шары покатайте, мячики там под матами. Мы с Сергеем Леонтьевичем пройдем мою подсобочку. У нас маленькое совещание. И после того продолжим урод. Урок. Сергей Леонтьевич, можно на минуточку? Да, давай, наливай. Больма. Пойду лысый гонять ребята, готовы? <свист> ну, маленький разминочкой и поехали. Значит так, где мой журнал? <свист> где мой журнал? Вот мой журнал. <свист> вот мой журнал. <свист> так, кто вчера в мой журнал засунул копченую рыбу? <свист> mm? Неважно, кто это. Найдите его и передайте ему, что ему спасибо. <плес> Пригодилась рыбка. <плес> так, сейчас вопрос, претензия ко всем. Кто перед уроком тайно проник в мою подсобку и выпил бутыль водки, <плес> в котором я являюсь полноправным акционером? Кто? Девочки. <плес> Не пускайте глаза. Кто, встань, если, если сможешь? Слабаки. Или вы думаете, что это мы с Сергеем Леонтьевичем? Уважаемым трудовиком! Что вы так думаете? И я так думаю! Надо не главное! Сергей Леонтьевич, я к вам потом попозже зайду. Ви також згадали про вашу сім'ю, у вас є дві донечки, цікаво, який ви тату? Суворый че не такой добрый? Э, нет, я очень лояльный и, и ну, даже, наверное, не папа, а я кореш такой себе. <laughs> да, я разрешаю все, позволяю все. Балуете э, их? Конечно. Ну, папа должен баловать дочек. Вот, поэтому э, все правильно. То есть у нас э, есть хороший полицейский и плохой. Мама – это плохой, <laughs> папа – хороший полицейский. Поэтому, если что-то мама запрещает, то дети идут ко мне, и это сразу можно. <laughs> Так, не боитесь, что вы как-то характер, как-то девчонки не. будут Нет, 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 не. тут все. Тут же главное больше общаться и с детьми, и детям нужно общение, и, и правильно объяснять, что это плохо, а это хорошо. Поэтому даже правильно объяснив, что это плохо, то есть все равно вот дети нам подходят и говорят, да, это нельзя, а, ну ладно, это ж нельзя, да, ну хорошо, ладно. То есть ну, с полуслова все понимается. Поэтому главное правильный подход. Так. Традиційним завершенням нашої програми є своєрідна така асоціативна гра. Я пропоную вам е, пофантазувати і уявити, що існує коктейль під назвою дядя Жора. Які інгредієнти мають до нього війти? Mm, Віскі Джек Деніелс» е, От, собственно, і я би остановився на інгредієнтах. Прекрасний коктейль дядя Жори. Літрушка Джек Деніелс». А чого такий вибір? <сеет> <реш> Нет, ну просто один из э, любимых э, напитков. но ну, не в том смысле, что я его каждый день <с Bei> употребляю, но как раз в коктейльной форме. Э, в принципе, немножко Джек Дэнилса приукрасит коктейль. Да, то есть такой сладкий американский виски. А как бы это было рисы характеру, чтобы туда вошло и коктейль? У меня сейчас пошире стали глаза, да? Є, да. Зачем так усложнять схему? Сделайте просто коктейльчик випіті и отримайте удовольствие. Не надо больше туда ничего засовывать. не рысы характеру, не ноги, не руки. Просто зройте коктейлі, и і усі. Дякую вам за да, весело розмову. Спасибо. Дякую вам. А вам нагадаю, що ви дивились зірковий коктейль, зустрінемося рівно за тиждень. Бувайте.